Вот так переставили диваны, чтобы освободить место для елки. Да, елку в Америке одевают уже к Дню Благодарения. И рождественский город. И вот так выглядит наш камин. Эти тыквы я делала своими руками. Осенний ароматный румяный пирог с вишнями, яблоками и маком. Готовьте вместе с нами и получайте удовольствие. Друзья, вы на канале Interesting Life. С вами Наташа и Юра с Детройта. Сегодня, в ночь в преддверии Дня Благодарения, мы приглашаем вас к себе домой. Хотите побаловать свою семью пирогом 3 в 1 с яблоками, вишнями и маком? Готовьте вместе с нами. Покажем вам, как подготовили дом к празднику, как украсили камин и, конечно, подготовка к праздничному столу. Испекла пирог 3 в 1, яблочный, маковый, а также с вишнями. Оставайтесь с нами, и вам будет интересно. Спасибо. Так обычно выглядит наша семейная комната. ТВ-рум. У нас у дома финляндский или финский вариант, даже не знаю, как называют такие дома, потому что у нас совсем не американский проект дома. У нас кухня отдельно, вон за дверью, и здесь у нас дайнинг комната, комната для обедов и ужинов. Все разделено. Сейчас будем переставлять диваны. Все время, когда праздники рождественские, мы закрываем эту дверь. Это выход на задний двор, на порч. Мы закрываем ее сейчас диваном. Не будем пока на праздники использовать. И так как-то так раскладываем, чтобы елка у нас обычно в этом углу всегда стоит. Вот как-то нужно будет все разложить. Сейчас будем заниматься этим. В американских домах нет коридора. Вот это входная дверь. И сразу ТВ-рум. Ну, я сделала как бы немножко такой маленький уголочек. Коридорчик как бы. Когда гости приходят, всегда садятся здесь. Снимают обувь. Удобно так. Ну что ж, приступаем. Первый раз Эля видит матрешку. Тут скрутишься. Это, наверное, Даже поменяй. А ну дай посмотрю. Не, все, это целое. Последняя уже, да? Да. Теперь назад складай. Дай. Это в эту, да. Тут у нас коробка игрушек, когда Артемка был маленький. Вот, потом то. Ух, со свистком у тебя. Классно? Да. Ровно только сделаешь. О. Да. Вот уже немножко разложили город рождественский. Рождественские домики. Елочку уже украсили. Еще до конца не сделали. Развесили уже гирлянды над камином. Сейчас будем украшать его. Украшать будем камин такими тыквочками. Эти тыквочки я сделала своими руками.
Нужно будет снять видео уже, наверное, следующий год, как я делаю такие тыквы. Издалека смотрятся как настоящие. Вот, зажглись огоньки. Уже такая праздничная, яркая. Сейчас будем украшать камин. Диваны так поставили, потому что, когда больше гостей приходит в дом, стол наш маленький. И диван этот большой поставили в этот угол. И сюда уже можно будет поставить дополнительный стол. Подготавливаю яблоки. 20 грамм масла сливочного. И сюда нарезала мелко яблоки. Ложка или две заменителя сахара я добавляю всегда. Можете сахар. Я не люблю дополнительного сахара. И где-то 5 минут будем томить. Чтобы яблоки не были готовые, а только стали мягкими и душистыми. И потом еще чайную ложку корицы и сок половина лимона. Сегодня будем печь пирог. Пирог с яблоками, вишнями и маком. 3 в одном называется. Тесто у меня классическое, дрожжевое. Вместо сахара я всегда добавляю заменитель сахара. Не люблю дополнительного сахара. Вот раскатала такой большой пласт. И сейчас положу его на противень. У меня такой большой противень для пиццы. На дно положила фольгу пищевую. Сбрызгала ее растительным маслом. И раскатала корж. Тонкий, потому что сверху пойдут булочки с разных фруктов. Раскатали тесто, разрезали его на 8 частей, разложили вишни и закручиваем рогалики. Теперь будем делать косички с маком. Раскатали тесто, скручиваем его рулетиком. Разрезаем. И закручиваем. И так делаем вторую такую же косичку. Вот получается такое солнышко пирог. Кругом разложила рогалики полукругом. Потом косичку выложила кругом рогаликов. А в середине уже эта косичка как бы бортик. Выложила яблоки. И сейчас еще по краям сделаю такие розочки для красоты. И сверху тонкие полосочки поставлю на пирог яблочный сверху. Накрыла такой решеточкой яблоки. И с остатков теста раскатала полосочки и скрутила розочки. Где было свободное место между рогаликами, украсила. Вот как смотрится. Пирог с рогаликами, с маком, рогалики с вишнями, косички с маком и яблочный пирог в середине. И теперь сейчас разобью яичный желток с водой немножко, помажу рогалики и тесто, а розочки оставлю белыми. Вот так выглядит наш пирог. Уже готов к выпечке. Разложили вот видите, кругом рогалики. Рулетик с маком. Рогаликов 12 у нас, рулетиков 3.
маленьких, или можно 2 больших сделать. И в серединку выложили наши яблоки. Накрыли решеточкой и помазали яичным желтком взбитым. И вот где есть места свободные между рогаликами, разложили розочки. С остатков теста скрутили рулетики и положили. Вот как красиво смотрится пирог. 3 в одном. С яблоками, вишнями и маком. Разогрели духовку до 180 градусов и будем выпекать минут 40. Смотрите в зависимости от вашей духовки, что пирог не подгорел и выглядел румяным и аппетитным. Ну все, в духовку. Пирог готов. Какое солнышко. Украсили дом, подключила гирлянды, а настроения нет. Украина без света, родители, сестра, близкие, знакомые. Весь день в холодную. Уже можно считать и начало зимы. Но ничего, все будет хорошо. Мы надеемся и верим в то, что война закончится, и все вернемся к мирной, счастливой, хорошей жизни. Мы отстроим страну. Самое главное, что не вернуть тех парней, которые погибли с одной стороны и с другой. Им жить, родить детей, радоваться жизни. Погибли за что? За богатство других людей? Друзья, мира, любви, счастья и всего самого-самого лучшего. В преддверии Дня Благодарения благодарю Бога за жизнь, дарованную нам, за радость, счастье, и молю Его об окончании войны.